Всем доброго времени суток. Вот продолжаю выкладывать про камин. Кладка делаю сам своими руками, как уже и говорил, по проекту из интернета. Начал делать 7-й ряд, где формируется очаг уже. То есть вот он начался. Здесь в будущем ставится решеточка такая. Поднимаются ряды, начинается склон, потом обратный склон. В общем, вот, что хотелось бы чем поделиться. Все-таки вот этот кирпич огнеупорный, это прям засада, я не знаю, как его по-другому назвать. Это прям враг печей и каминов. Пилить, короче, не знаю чем. Если, может быть, кто-то знает, чем можно пилить его хорошо, там, напишите в комментариях. Я буду очень рад какой-нибудь информации. Уже, короче, сжег 3 диска алмазных. Сразу охота сказать, есть такой производитель, 3 восьмерки. Диск у него алмазный стоит порядка наверное, да не наверное, 1500 рублей. Хватило его, короче, на 2 кирпича вот таких распустить. Пополам распускается каждый шамотный кирпич. Вот камера выкладывается из половинок, это видно. 2 распустил, на 3-м все, он уже гореть стал. Кирпич не пилит, искры идут, ну, не знаю я. И сухопильным диском делал, ну, диском, который пилит в водной среде. Не пилил диск, не пилил этот кирпич, потому что не рекомендуется применять на огнеупорном шамотном кирпиче, потому что в будущем он будет сыпаться, когда будете топить. Вот. Ну, пилю потихоньку, не знаю, значит, какие есть нюансы. Опять же, в проекте все указано, все красиво, все здорово. Но вот, опять же, повторюсь, кирпич идет разных размеров, скажем. Вот этот кирпич, он 23 сантиметра длиной, этот 25 сантиметров длиной, ширина у этого 12 сантиметров, у этого 11 сантиметров. И приходится вот такие моменты, скажем, вот он кирпич идет, видно, вот он запиленный, да? Так, половинка отпилена. Так, в угол запиленный, так, в угол запиленный. И вот эти вот размеры приходится, то есть, вымерять по факту. Этих размеров нет в проекте, но, видимо, потому и нет, что я уже говорил об этом, потому что как раз автор предполагает, что кирпич можно взять разный и приходится уже колдовать по факту. Что еще хотелось бы сказать? Ну, идет достаточно неплохо, не стоит рассчитывать, правда, на то, что это будет очень быстро. Я делаю это первый раз. Ну, вот получается у меня 2 ряда в день. Сегодня вот, вчера выложил 6-й, 7-й ряд, сегодня будет 8-й, 9-й. Ну, медленно, но уверенно. Торопиться в этом деле не надо, как бы. Очень много, опять же скажу, литературы прочитал. Проект сам тоже этот нашел, его попересмотрел весь, поперемерил. Вот, ну, опять же, дальше буду выкладывать камин, буду снимать видео и выкладывать. Все, всем спасибо, пока.